Всем привет! Добро пожаловать на мой канал. Меня зовут Юля. Я очень рада, что вы заглянули ко мне в гости. Мы встречаемся с вами в очередном влоге на моем канале. Только что я пришла из отделения СДЭК и принесла свою долгожданную посылку. Давайте начнем открывать ее вместе с вами. Я все-таки решилась и заказала кошельки ручной работы. В одном из своих влогов я показывала портмоне мужское, которое выиграла у ребят. И вот сейчас целенаправленно мной был сделан заказ, потому что близятся праздники и 23 февраля, и 8 марта. И, собственно, себя тоже очень захотелось порадовать. В общем, здесь у меня, смотрите, как все упаковано. 4 кошелька. Вот так. Вот это такой маленький зажим для денег, для мужа я заказывала. Сейчас я открою, покажу. Это, я так предполагаю, что это мой кошелек, судя по размерам. Еще один кошелек для себя большой я заказала. И вот этот уже в подарок для мамы. Давайте пока я его открывать не буду, потому что, кто знает, может быть, она смотрит мои видео. Я пока отставлю. А вот эти 3 я покажу. Хотя, если кому-то интересно, что же представляет из себя кошелек, который я заказала в подарок своей маме, можете перейти в профиль, в Instagram профиль изготовителя и посмотреть. Алла там все наглядно показывает, каждую вещь, которую она упаковывает и отправляет мне в посылке. Вот этот кошелечек там тоже есть. Так что, если любопытство вас замучило, то обязательно загляните к Алле Владимиру и посмотрите. Итак, давайте начнем с подарка для мужа. Вот так все упаковано, очень бережно и аккуратно. Я решила сделать комбинацию 2 оттенков. Темно-синяя кожа и кожа коньячного цвета. Мне в прошлом портмоне очень понравилось. И вот посмотрите, тиснение АВК, фирменный такой логотип мужа. Вот здесь кармашек для монет, хотя его можно использовать как кармашек для карточек. Зажим для купюр. Сюда тоже можно вставить карточку. И сзади тоже для карты. Сейчас у нас такое время, что деньги практически с собой никто не носит. В основном карты. Но вот сюда можно и деньги вложить. Мне очень нравится. Надеюсь, что мужу тоже понравится. Так, давайте смотреть мой кошелек, который маленький. Классный. Кожа с тиснением под крокодила. Внутри кожа красного цвета. Мне захотелось именно так. Кошелечек, отделение, точнее, извините, отделение под мелочь. И вот здесь, да, Юлянка, 1981. Отделение для купюр. Такой классный кошелек. Здорово же. Мне очень нравится. И теперь смотрим красную кожу. У нее очень красивый оттенок. Опять же, посмотрите, тиснение на лицевой стороне. Кстати говоря, все прошито вручную. Красная молния. И внутри комбинируется кожа другого цвета, кожа цвета мандарин. Все такое мягкое, пахнет кожей, вообще здорово. С одной стороны кармашек, здесь вот дополнительное отделение для карточек, и внутри отделение на молнии для всевозможной мелочи. Вот так. Такое все прям нежное, мягкое. Здорово, я очень довольна.
Так что отчасти будем считать, что я подготовилась к грядущим праздникам. Себе подарок я уже сделала, маме, мужу. Берите на вооружение. Кошельки ручной работы очень ценятся сейчас. Имейте в виду, у Аллы и Владимира отличные изделия, они молодцы. Долго-долго я очень думала и наконец-то рада, что я заказала. Что касается цены, я оставлю ссылку на их страничку в Инстаграм. Под каждым постом цена написана, размеры изделия написаны, так что это не какая-то секретная информация. Упаковала все назад, благо, используя вот такие детали, все очень легко и просто сделать, проблем не возникает. Пусть вот эти две коробочки будут ждать своей очереди быть подаренными. Сейчас буду завтракать. У меня сегодня несколько такой экспресс-вариант. Чашка кофе и вот такая вот булочка, слойка с вишней. Остались у меня запасы. Я решила, почему бы и нет. Сейчас разогрею и быстренько съела. Кстати, такая кофемашина интересная. Вот молока сколько нальешь, столько он и будет лить. Правда, здесь маленькая такая мензурка, всего 100 миллилитров. То есть, стандартный латте. Если нужно добавить еще просто молока, и он будет дальше выливать. Люблю кофе с такой объемной пенкой. И поскольку пенки мне не хватило, я решила добавить еще молока и долить. Прям вот буквально немножечко. Сейчас быстренько ем и бегу обновлять свои ноготочки. У меня тут, видите, скол образовался, на другой руке вообще покрытие слезло с одного ноготочка, поэтому пора. Сейчас быстренько делаю себе макияж и бегу. И косметика для экспресс-макияжа на бегу. То, что я по минимуму использую. Вот сейчас это вот такая вот пудра, мне очень понравилась. Mineral Fusion. На iHerb ее заказывала, классная. Прям без тонального, просто пудру нанесла поверх ухода. Румяна обязательно от MAC. Уже упаковка такая видавшая виды. Смотрите, уже сломалась, она у меня падала, треснула. Но я продолжаю использовать, потому что оттенок клевый. Это Petal Power. Вот эти минеральные запеченные румяна. Обожаю их. Набор для бровей от Guerlain. Жидкие кремовые тени от Armani. Сейчас они в новом формате. Подводка Physicians формула и тушь. Да, тушь вот такую миниатюрку от MAC купила. Очень довольна. И на все про все у меня вот еще одна кисточка. Сейчас нанесу немножко в уголочек глаза, чтобы глаз открыть с утра визуально. В общем, вот так. Приступаем. Хотела вам поближе щеточку у туши показать. Вы знаете, она мне так нравится. Прям вообще и формула туши классная, и щетка удобная. Не пачкает верхние века вообще. Пользуюсь сейчас с удовольствием и даже решила заказать себе полноразмерку. Не вот такой мини-образец, а большую, чтобы уже краситься ей основательно. Ресницами богатыми меня природа не наградила, а с этой тушью получается очень даже неплохой вариант в один слой. Я готова бежать, не люблю опаздывать, потом обязательно вам покажу, что у меня новенького будет на моих ноготочках, но уверена, что все будет классно. Видите, сзади меня елка, да, представляете, у меня первый раз в жизни так долго не разобрана елка новогодняя. Но сейчас поподробнее обо всем расскажу. Не люблю опаздывать, поэтому по пути немножечко пообщаемся. Сейчас нужно будет задобрить моего Арчибальдика, в противном случае он меня не отпустит. И слышите, он уже начинает там поскуливать, то есть он чувствует, что я ухожу.
и он сейчас останется один. Ручка уже ходит ходуном, начинается вой, писк, и так каждый раз, когда мы уходим и оставляем его одного. На улице я тоже его пока не рискую оставлять, потому что у нас забор впереди не до конца закрыт, и он сквозь щель умудряется пролезть. Представляете себе? Поэтому очень рисково, надежнее, когда он сидит на террасе. Итак, возвращаемся к разговору про елку. Вы знаете, это как в мультфильме «Простоквашино». У них только там картина висела на стене для того, чтобы дырку загородить. У меня елка стоит, потому что реально создает уют, и угол без нее будет пустой. Я это понимаю, поэтому для себя поставила задачу купить камин. Камин, мне кажется, нужно именно угловой, потому что угол такой большой, и если поставить прямой, то будет он смотреться как-то, ну, скажем так, не очень хорошо, корюзленько. Вот. Именно угловой вариант, чтобы можно было рядышком поставить торшер, и на следующий год, точнее в этом году уже зимой, ту же самую елку, чтобы для нее осталось место. Я уже все подобрала, заказала в интернет-магазине «Твой дом». Мне перезвонили и сказали, что, вы знаете, на складе нет угловых порталов, есть в магазине, и мы обнаружили там дефект, поэтому мы не можем вам продать этот портал, сожалеем, заказ отменяем. Думаю, ладно. Ну и ладно, найду. Сейчас в интернете много предложений. Единственное, что в твоем доме было хорошее, выгодное ценовое предложение. Вот сейчас озадачилась поиском. Думаю, елка будет стоять до тех пор, пока камин мне не привезут. Вот будет до февраля стоять, значит, будет до февраля стоять. Главное, чтобы не до марта. Ну да ладно. Сегодня ночью я нашла еще один вариант. Сделала заказ. Вот сейчас жду, они работают с 10 утра. Перезвонят, наверное, и согласуют. Либо привезут, либо не привезут. Посмотрим. У меня еще на всякий случай есть один запасной вариант. Ну вот, жду сейчас по приоритету. Вот так. Что хотела еще сказать? Я сняла для вас видео «Пустые баночки. Уход за лицом». Сейчас этот ролик, пока я иду, он сохраняется. Он получился очень длинный, с трудом сохраняется. Но самое обидное, что до этого я уронила камеру, и, может быть, из-за этого сбились настройки. То есть до этого стояло у меня наивысшее качество. Как оказалось, ролик я снимала с качеством самым худшим. Плюс еще что-то со светом у меня какая-то напряженка, не знаю, вроде бы лампы выставляю, но что-то не то. Мне кажется, что всю картинку портит именно верхнее освещение. Оно какой-то дает такой пульсирующий эффект. В общем, я не знаю, с камерой ли проблемы, с освещением, с одним, со вторым. Но в итоге, когда я монтировала ролик, мне категорически не нравилось то, что я вижу на экране, то, как освещение меня портит, то, как выбеливает, обесцвечивает, засвечивает все баночки. Мне постоянно приходилось тыкать ими в камеру. Но самое плохое в этой ситуации, что я уже выбросила все эти банки, отнесла их на мусорку, поэтому просто физически у меня нет возможности переснять этот ролик. И вот, скрипя сердце, придется выложить его на канал, не в самом лучшем качестве, но, по крайней мере, вы послушаете, о чем я говорю, вы слушаете мое мнение, потому что там реально много новинок. Вот, меня просили рассказать, ну, жалко будет, если подобное видео пропадет. Так что запаситесь терпением и при желании досмотрите этот ролик до конца. У нас сегодня на улице пасмурно, как-то серо, сыро. На улице плюс 0,5. Вот. Снег мокрый. И, в общем-то, не очень приятно. Зима какая-то в этом году не самая лучшая выдалась. Прям расстройство. То дождь, иногда снег нас балует. В общем, теплая зима. С одной стороны, может быть, хорошо. Кто знает. Я иду вдоль дороги, и мне так уже сигналят машины. Типа, что это такое? Взрослая тетка идет с камерой, разговаривает. Поэтому, наверное, не буду я смущать проезжающие мимо машины и водителей, пока на время
прерву съемку. Наверное, нехорошо получится, если по твоей вине на дороге случится авария. Так что еще увидимся. Просто шикарные два оттенка. Сложно передать сейчас. При естественном освещении, наверное, другой будет эффект. Фиолетовый и синий. Это такая втирка на черный цвет. Ну, вообще шикарно, просто бомбически выглядит. Какую-то из двух сейчас обязательно я сделаю на свои ноготки. А еще мне вот этот оттенок очень нравится. Обязательно в следующий раз я его сделаю. Что-то в последнее время меня вот на такие блесточки потянуло. Спилили сейчас покрытие старое. Чуть-чуть убрала длину. И сейчас приступим, собственно, к самому маникюру. А вот с этим ноготком у меня катастрофа. У меня была травма. Получилось так, что я его очень сильно травмировала, ударила. И, видите, ногтевая пластина отошла. Так что сейчас будем что-то делать. Ну все, маникюр я закончила, бегу домой. Следующая моя задача — принять курьера из Wildberries. Он буквально через 20 минут подъедет. И сейчас покажу вам, сниму перчатку, просто руки мерзнут. Маникюр получился космический, это просто какая-то бомба. Я думала, что кошачий глаз — это круто, но это вообще, это нечто. Сейчас все увидите. Посмотрите, как шикарно. Сейчас нет солнышка, поэтому я не знаю, получится камере передать это или нет. Но это такой восхитительный перелив. Это что-то с чем-то. В общем, я очень довольна. Ну и, как я вам уже сказала ранее, на большом пальце правой руки у меня травма. И образовалась пустота, которую вы видели. Мы решили, что нужно эту пустоту ликвидировать, тем более у меня уже был подобный опыт. Просто-напросто вырезали вот этот вот пустотелый ноготок. Зрелище не самое приятное, но страшного ничего нет. Нет никакого грибка, ни плесени, в общем, ничего, все чистенько. Я думаю, что за месяца 2-2,5 у меня все срастет, отрастет без всякой нагрузки. И ноготь на большом пальце правой руки у меня сейчас выглядит вот таким вот образом. Мы с моим мастером вырезали полость, потому что на самом деле ноготь отрастать будет так намного быстрее и лучше. Это не самое приятное, красивое зрелище. Но я думаю, что месяц через 2-2,5 я буду уже все пальцы покрывать снова гель-лаком. Привет, Моська! Привет, мой сладкий! Привет, мой родной! Привет, мой Арчибашенька! Привет, мое солнце! Довольный! Давай скорее кусать! Не кусай мои новые ноготки! Привет, мое солнце! Привет, Арчибальдик! Привет, солнышко! Соскучился, да? Видите, как радуется пес и готов меня съесть. За то, что я его оставила одного, да? Готов меня съесть! Арчик, хороший мой! Ты мой милый! Ты мой маленький, да, хороший пес. Малышка мой, проголодался, да? Долго я ходила сегодня, да, долго. Ешь давай скорее. Забежала домой, взяла вещи для детей, для танцев. Даша сложила все в такой рюкзачок. Закупала ей его в качестве подарка к Новому году. Очень классный. Нашли мы его под елочкой, как подарок от Деда Мороза. И также взяла сменку
В общем, здесь вещи для танцев. Дети у меня сейчас у бабушки. Вот. И чтобы не бегать туда-сюда, проще мне будет дойти с вещами и собрать их. И там же сейчас мы как раз-таки будем примерять наши обновки. Бегу уже, потому что курьер позвонил, что едет пару минут и будет у меня. Также мне позвонили сейчас по камину. Ура! Камин будет. Причем мне говорят, вы знаете, везем же без предоплаты. Поэтому, если вдруг что-то у вас изменится, вы, пожалуйста, позвоните, сообщите. Я говорю, конечно, он мне очень нужен, не переживайте, ничего не изменится. У меня елка до сих пор стоит неразобранная. Не будет камина, не разберу елку. В общем, посмеялись, желали мне хороших праздников. В общем, вот так. Ура! Я очень рада. На следующей неделе он должен ко мне приехать. Все, мне звонит курьер. Арчибашка меня дождался. Вообще замучился он ждать. Целый день сегодня в бегах. Его оставляю одного. Так что вышли с ним немножко прогуляться. Любимая игрушка Арчибальда. Беги, апорт. Давай, неси мне сюда.